Жили на свете король с королевой, и родилась у них дочь. Радовался король, радовалась королева, но недолго продолжалось их счастье. Явилась во дворец старая ведьма и превратила маленькую принцессу в кобру, наложила на нее заклятие. Лишь тогда вернется к ней человеческий облик, когда прикоснется она к тельцу новорожденного ребенка. Выскользнула золотая змейка из колыбельки и исчезла. А жил в тех местах бедный крестьянин с дочкой. Каждый день ходила девочка на луг пасти овец. И вот однажды увидела она в траве золотистую змейку, да такую милую. Девочка склонилась над ней и приласкала. А маленькая кобра и говорит ей человеческим голосом: «Возьми меня к себе жить, я тебя отблагодарю. Только не показывай меня никому». Так пастушка и сделала. Отнесла змейку домой, спрятала и кормила ее молоком утром и вечером, потихоньку от отца с матерью. Время шло, девочка росла, и кобра росла. Вот как-то говорит змейка своей подружке: «Попроси, мол, отца съездить в город и купить сундук, наряды складывать. Крестьянин любил свою дочь и рад был ей во всем угодить, а потому на завтра же отправился в город и купил большой сундук. Вернулся домой, открыл, глядь, а там полно золота и драгоценных камней. Обрадовался крестьянин, купил земли, построил большой прекрасный дворец, и стали они жить в достатке. А его дочери, которая к тому времени стала прелестной девушкой, не приходилось больше пасти отцовское стадо. Целыми днями играла она с любимой змейкой, которую поселила в новом сундуке. Однажды вечером кобра и говорит: «Приготовь-ка себе на завтра самое красивое платье, потому что поутру начнется в этих местах королевская охота, и принц проедет мимо твоего дома». Так и случилось. Утром выехал принц на охоту со своей свитой и очень удивился, когда увидел перед собой великолепный дворец. Подъехал принц поближе, заглянул в окно, а там девушка, стройная и прекрасная. Тут принц в нее и влюбился. Вышел к нему отец девушки, пригласил в дом и принял всех с почестями и угощениями. Погостил принц во дворце и отправился домой, но потерял он покой, потому что всей душой полюбил прекрасную девушку. А кобра и говорит: «Жди, подружка, через 3 дня прибудет сюда король сватать тебя за своего сына». И опять вышла, как сказала змейка. На 3-й день приехал король со всем своим двором, пожелал взглянуть на хозяйскую дочь. И так она ему понравилась, что он тут же попросил ее в жены своему сыну. Отец девушки с радостью согласился, и назначили они день свадьбы.
Вот накануне свадьбы кобра и говорит невесте: «Завтра повезут тебя в город в королевской карете. Посади меня в стеклянный ларец и возьми с собой». Так девушка и сделала. А принц увидал в карете ларец с золотой змейкой и давай с ней играть. Змейка в ларце кружится, танцует, а принц любуется. Совсем немного оставалось пути до королевского дворца, когда завертелась кобра в ларце и давай расти, расти. Треснуло тут стекло, и разлетелся ларец на мелкие осколки. Не успел принц опомниться, как скользнула кобра невесте на грудь и шепнула ей: «Прощай, подружка. Вот придет время родиться твоему ребенку, открой настежь окошко в сад и ничего не пугайся». С этими словами кобра выскользнула из кареты и исчезла. Бросился принц к невесте, спрашивает, не укусила ли ее страшная кобра. «Нет, ваше высочество», — улыбнулась девушка. «Змейка давно уже живет в моем доме и никогда не причиняла мне зла». Между тем доехали они до королевского дворца. В тот же день сыграли веселую свадьбу и зажили молодые очень счастливо. Окно в комнате принца и принцессы выходило в сад. Часто по вечерам сидели они у открытого окна и ждали, не появится ли золотая змейка, но она не появлялась. И вот наступил день, когда родился у принцессы малыш. В тот же миг послышалось шипение, и в открытое окно вползла огромная кобра. Все, кто был в комнате, и лекари, и служанки, в испуге бросились вон. А кобра соскользнула к принцессе, которая держала на руках ребенка. Вбежал в комнату встревоженный принц, и что же он видит? Жена его весело улыбается, а рядом стоит хорошенькая девушка и держит на руках новорожденного мальчика. Тут и король с королевой пришли. Девушка и говорит: «Спали с меня злые чары, снова стала я человеком. Теперь бы найти мне своих родителей. Злая колдунья разлучила меня с ними, превратила меня в ужасную кобру». Обрадовался король с королевой, принялись обнимать принца и принцессу, а потом во дворце был большой праздник. И я там был, да только не ел и не пил. Жил-был на свете принц, красивый 20-летний юноша, и захотелось ему жениться. Стал король приглашать ко двору разных принцесс, одна красивее другой. Но никто из них не приглянулся юноше. «Это отец». «Да разве вы не видите, какие у нее волосы? Все равно, что усы у кукурузного початка». «Это черна, как котелок для поленты, а у этой
но с картошкой. Словом, ни одна ему не угодила, и бедняжки-принцессы, раздосадованные и обиженные, со слезами уехали восвояси. Все же, сын мой, надо тебе на ком-нибудь жениться, детей завести. Конечно, отец. Надоело мне жить в одиночку. Но нельзя же жениться на ком попало. Как по-вашему? Так что же теперь делать? Дайте мне денег да доброго коня. Поеду я по свету искать себе невесту. Глядишь, и найду. А коли никто не полюбится, навек бобылем останусь. Сказал и отправился в путь. Изъездил край из конца в конец, да все попусту. Вот едет он однажды глухим лесом, видит, в зарослях ежевики старая женщина притулилась, жалкая да иссохшая, вся в лохмотьях, от холода дрожит. Принц был добр душою, как добр наш итальянский хлеб. Спрыгнул он с коня и спрашивает старушку: «Не холодно тебе, бабушка, в такой ветхой одежде?» «Уж так зябко, так холодно, что и сказать не могу». «Вот, возьми». И принц протянул старушке свой великолепный плащ, весь жемчугом и алмазами расшитый. А потом и говорит: «Прими и этот кошелек с деньгами». «Спасибо, добрый человек. Скажи, куда путь держишь?» — молвила старушка. Принц рассказал, что ищет, да никак не сыщет себе невесту. Придется ему, видно, возвращаться домой ни с чем. «О, знаю я одну красавицу, зовут ее принцессой из апельсина. Видел бы ты ее, личико смуглое, румяное, глаза темные, а губы алые. Красавица! Скажи поскорее, добрая женщина, где найти эту принцессу? Сдается мне, я уже полюбил ее». «Так слушай, езжай прямиком по этой дороге, пока не доберешься до глухой чащобы. Там лачушка стоит. Как войдешь, сам поймешь, что надобно делать. Но сначала съезди в город и купи разной женской одежды. Она тебе пригодится. Не забудь о гребнях и шпильках. Счастливого пути, сынок!» Поскакал принц в город, наряды покупал, денег не жалел и помчался в лес к лачушке. Тук-тук-тук. «Входите!» Вошел принц в дом. Кухня вся черным черна от сажи. В одном углу трухлявый шкаф стоит, в другом старенькая старушка у очага сидит, палкой золу ворошит. «Что тебе надобно в моем доме?» — спрашивает. «Да вот, решил заглянуть на огонек. Привез тебе всякой одежки», — отвечает юноша.
«Что за молодец!» — обрадовалась старушка. Накинул принц ей на плечи красивую шаль, помог умыться, подобрать волосы шпильками и даже вдеть в уши сережки. Вмиг преобразилась старушка. Видная, статная, как есть королева. Ох, спасибо, уж такое спасибо тебе. Чего же ты желаешь за все, что для меня сделал? Ничего не хочу. Скажи только, где мне найти прекрасную принцессу из апельсина? Ах, вот чего ты хочешь. Встала старушка на ноги, доковыляла до шкафчика и вынула оттуда 3 апельсина. Слушай меня внимательно. Возьми эти апельсины и по одному очисть от кожуры. Тут твоя невеста и появится. Да смотри, очищай их обязательно близ ручья. Поблагодарил принц старую женщину, взял апельсины и уехал. Едет, едет, и так ему захотелось расковырять хоть один апельсинчик. Стал он искать поблизости какой-нибудь ручеек, да нигде не нашел. А у него уж и терпения не стало. Жалко, конечно, что нет здесь никакой воды поблизости, подумал он. Уж очень мне хочется посмотреть, какова собой девушка. И начал сдирать кожу с плода. Вот показалась одна девичья рука, потом вторая. И, сбросив апельсиновую кожуру, встала перед принцем прекрасная девушка. «Скорее, дай мне испить воды!» — просит она. Растерялся принц, стоит, озирается, нигде ни капли воды. «Прости, нет у меня воды». «Увы, значит, я должна умереть». И с этими словами девушка исчезла. Обидно было принцу упустить такую красавицу, да делать нечего. Поехал он дальше. Держит в руках второй апельсин. Проклятое любопытство так его и разбирает. Не удержался юноша, очистил апельсин. Предстала перед ним девушка еще прекраснее, чем первая. «Скорее, подай водицы напиться», — просит она. «Да нет у меня воды». «Увы, значит, я должна умереть». И с этими словами девушка исчезла. «Ну, уж теперь ни за что не дотронусь до апельсина, пока не сыщу источника», — сказал себе принц. И вот, наконец, добрался он до родника. Радостный соскочил с коня и начал потихоньку снимать кожуру с 3-го апельсина. Явилась ему 3-я девушка, прекрасная, как солнце, и с глазами, как синее небо. Просит красавица юношу: «Принц, дай мне скорее воды». Бросился юноша к роднику, набрал в пригоршни ключевой воды и дал девушке напиться. «Благодарю», — сказала она и поцеловала юношу.
Понял принц, она-то и есть его суженая. Счастливый и веселый посадил невесту на коня и повез с собою. К вечеру добрались они до заезжего дома близ Рима и заночевали. Поутру принц говорит красавице из апельсина: «Хочу я купить тебе самые распрекрасные наряды, а ты жди меня здесь». Поцеловал он красавицу, вышел во двор и просит хозяйку: «Смотри, береги мою невесту, чтоб до моего возвращения никто ей зла не причинил. Я быстро вернусь». Бросил ей кошелек с деньгами и помчался в город. А хозяйка-то была злой колдуньей. Только принц уехал, отозвала она в уголок свою дочку, безобразную, как пугало, и шепчет ей: «Да разве это дело, чтобы не ты вышла замуж за такого красавца? Хочешь быть его женой?» «Само собой, хочу». «Ладно, положись на меня». Поднялась колдунья в комнату принцессы из апельсина и говорит: «Принц просил, чтобы я тебя причесала». «Спасибо, но я всегда сама причесываюсь». «Как же ты справляешься с такими косами до пят?» «Да уж справляюсь», — улыбнулась девушка. «Давай все-таки я тебя причешу». «Ладно», — согласилась девушка. Стала злая колдунья расчесывать ей волосы. А как расчесала, воткнула принцессе шпильку прямо в голову. Непростые шпильки, заколдованные. Превратилась тут девушка в ласточку. Вспорхнула птичка, покружилась по комнате и порх в окно. «Скорее иди сюда!» — крикнула колдунья дочери. «Сиди в комнате, жди принца». В полдень вернулся юноша домой. Взбежал по лестнице, влетел в комнату, увидел колдунину дочку и оторопел. «А где же моя невеста?» «Я это и есть. Только и сохла от тоски, тебя поджидая», — ответила колдунина дочь. И давай вздыхать и плакать. Никак не верит принц, что перед ним невеста. Не в тоске тут дело, думает. У этой уродки злое сердце. Но слова своего он нарушить не мог и сказал обманщице: «Что ж, едем во дворец, нас там ждут». Поехали они в Рим. Король с королевой на радостях, что сын наконец-то решил жениться, толком не разглядели, как зла и дурна собой будущая невестка. В тот же день назначили свадьбу и устроили большой праздник. А обед приготовили на славу. И мороженое на столе, и орешки, и всяческие сладости. На королевской-то кухне кастрюлек много. Повар на кухне кушанье готовит. Королевских гостей почивать спешит. Вдруг слышит, чей-то тоненький голосок поет: «Повар, повар у плиты,
Заклинание слушай ты, чтоб жаркое подгорело, чтобы ведьма не поела. Остолбенел повар, осмотрелся, нет никого, только ласточка на подоконнике сидит. Вытащил он жаркое из духовки, а оно все сгорело. Приготовил он наскоро другое блюдо, поставил жариться, а голосок снова поет. Повар, повар у плиты, заклинание слушай ты, чтоб жаркое подгорело, чтобы ведьма не поела. Оборотился повар к окну, а там опять ласточка сидит и на него пристально глядит. И снова жаркое в угли превратилось. Испугался повар, бросил все кастрюльки и сковородки, побежал к принцу и рассказал ему, что делается на кухне. «Да тебе не приснилось ли?» – удивился юноша. «Какое там, принц? Чистая правда. А ну-ка, пойдем, посмотрим». Колдуньина дочь почуяла неладное и шепчет принцу. «Куда же ты? Бросаешь невесту в день свадьбы? Останься со мной». Но принц ее слушать не стал, на кухню пошел. В третий раз поставил повар жариться кусок мяса. Когда кушанье было почти готово, голосок пропел ту же песенку. И опять мясо до черна подгорело, а на окне снова ласточка сидит. «Я хочу поймать ее», — говорит принц. «Не трогай ласточку, это ведьма!» — кричит невеста. Мигом примчалась она на кухню вслед за принцем. Подошел юноша к окну, и ласточка сама далась ему в руки. Стал он гладить птичку и нащупал что-то твердое у нее в головке. Вытащил одну шпильку, показалась одна девичья рука. Вытащил другую, другая рука. Вытащил третью шпильку, предстала перед ним красавица из апельсина. Бросилась она в объятия юноши и рассказала все, как было. «Ах ты, обманщица!» — крикнул принц колдуньиной дочери. Схватили колдунью, крепко связали и бросили в темницу. А принц с принцессой поженились и устроили такой свадебный пир, что в словах не описать. Однажды мальчик пас стадо овец. Один ягненок свалился в глубокую канаву с водой и утонул. Родители не любили сына, и когда паренек возвратился домой, били его и ругали, а потом выгнали из дому, хотя была уже темная ночь. Долго мальчик бродил в слезах по горам. Потом нашел расщелину в скале и набросал туда листьев. Он закоченел от холода, но напрасно пытался согреться в них и уснул. Глубокой ночью к его убежищу пришел человек и сказал: «Ты занял мою постель, дерзкий. Что ты здесь делаешь в эту пору?» Мальчик, вне себя от страха, рассказал, как его выставили из дому и упросил оставить здесь на ночь. «Ты натаскал сюда сухих листьев», — сказал человек.
и мне этого никогда не приходило в голову. «Ладно, оставайся», и улегся рядом. А мальчик жался в комок, чтобы не мешать незнакомцу, и лежал, не шевеля ни единым пальцем. Он делал вид, что спит, но не закрывал глаз и все посматривал на своего соседа. А тот тоже не спал и бормотал себе под нос, думая, что мальчик уснул. Что бы мне подарить этому мальчугану, ведь он принес сухих листьев в мою расщелину. А сейчас устроился в сторонке, чтобы не беспокоить меня. Подарю-ка я ему скатерть. Стоит только расстелить ее, как на ней появится столько еды, сколько пожелаешь. А еще подарю шкатулку. Всякий раз, как откроешь ее, внутри появится золотая монетка. И, пожалуй, губную гармонику. Стоит на ней заиграть, как все тут же запляшут. Под это бормотание паренек уснул. На заре он проснулся. Сначала он подумал, что все это приснилось, но около себя нашел скатерть, шкатулку и губную гармонику. Незнакомца не было, он даже не помнил его в лицо. После долгого пути пришел наш герой в город, где готовились к большому турниру. Победителю турнира король обещал руку принцессы и все богатства королевства. Вот теперь самое время испытать мою шкатулку, подумал пастушок. Если она действительно чеканит деньги, я тоже приму участие в турнире. И он принялся открывать и закрывать ее. Всегда, едва он открывал ее, внутри шкатулки появлялась блестящая монетка. Пастух купил лошадей, богатые доспехи и одежду принца, завел оруженосцев и слуг и распустил слух, что он сын португальского короля. Он победил во всех состязаниях, и король должен был объявить его женихом своей дочери. Однако парень вырос среди овец, и при дворе сразу об этом догадались. Ел он руками, вытирал их о скатерть, а графинь фамильярно похлопывал по плечу. Все это вызывало подозрение у короля. Он послал гонцов в Португалию. Скоро они привезли известие. Португальский принц никуда не уезжал из своего дворца, так как был болен водянкой. Тогда король приказал, чтобы обманщика сейчас же бросили в тюрьму. Королевская тюрьма находилась как раз под пиршественным залом. Как только за пастухом захлопнулись тюремные двери, 19 узников встретили его хором насмешек. Они уже слышали о женихе принцессы. Но пастух не обращал на них никакого внимания. В полдень тюремщик принес узникам миску фасолевой похлебки. Юноша подбежал к миске, опрокинул ее ногой и вылил всю похлебку на землю. «Сумасшедший! Что же мы теперь будем есть? Ты нам дорого заплатишь за это!» А он им в ответ:
Молчите и смотрите. Вынул из кармана скатерть и говорит: на 12 персон, и развернул ее. И мгновение ока на скатерти появился великолепный обед на 20 человек. Суп, жаркое, сладости и великолепное вино. Все пришли в восторг. Миску с фасолью узники каждый день опрокидывали вверх дном, а были сыты и веселы, как никогда раньше. Тюремщик рассказал обо всем королю, и его охватило любопытство. Он спустился в тюрьму и спросил, что тут происходит. Пастух выступил вперед. «Знаете, Ваше Величество, это я кормлю и пою моих товарищей. Они едят лучше, чем вы за королевским столом. И с вашего разрешения я приглашаю Ваше Королевское Величество откушать с нами, и уверен, вы останетесь довольны». «Ладно», — согласился король. Пастух развернул скатерть и сказал: на 21, да по-королевски. Появился обед, роскошнее которого еще никто не видывал. Король широко открыл глаза, потом сел за стол вместе с преступниками и с великим удовольствием принялся за еду. Как только обед кончился, король сказал: «Продай мне эту скатерть». «А почему бы и нет, Ваше Величество?» — ответил пастух. «Но при одном условии, что вы позволите мне провести одну ночь с вашей дочерью, моей невестой». «А почему бы и нет, узник?» — ответил король. «Но с условием: всю ночь ты пролежишь на краю постели, безмолвно и недвижимо, в присутствии 8 стражников, при открытых окнах и при зажженных свечах. Устраивает это тебя? Прекрасно, а не устраивает? До свидания». «А почему бы и нет, Ваше Величество? По рукам». Таким образом, король получил скатерть, а юноша провел всю ночь с принцессой, не коснувшись ее пальцем и не проронив ни слова. Наутро он снова был в тюрьме. Когда заключенные увидели, что он вернулся, они стали громко смеяться над ним. «Посмотрите-ка на принца португальского! А знаешь ли ты, осел, что теперь мы снова будем есть пустую похлебку из фасоли? Хорошую сделку ты заключил с королем, нечего сказать». «А разве мы не можем купить на деньги все, что нам захочется?» — ответил тот, будто ничего не случилось. «Деньги? А у кого из нас есть деньги?» «Успокойтесь», — сказал пастух и начал доставать из шкатулки золотые монеты. С этого дня узники стали заказывать вкусные обеды в соседней остерии, а похлебку из фасоли, как и раньше, выливали на землю. Тюремщик снова обо всем рассказал королю. Король спустился в темницу, узнал секрет шкатулки и захотел купить ее. «Не продашь ли ты мне шкатулку?» — спросил он. «А почему бы и нет, Ваше Величество?» И пастух снова предложил королю те же условия, и король снова согласился. Так пастух отдал свою шкатулку и провел всю ночь с
принцессой, не дотронувшись до нее и не сказав ни слова. Узники, как только увидели его, опять стали издеваться. «Теперь-то мы никуда не уйдем от фасоли. То-то будет весело». Весело должно быть всегда. Нечего есть, танцевать будем. Как это прикажешь понимать? Парень вынул из кармана губную гармонику и заиграл. Все узники заплясали вокруг него, зазвякали своими кандалами, минуэты, гавоты, вальсы. Остановиться они не могли. На шум прибежал тюремщик, но услышал музыку и тоже пустился в пляс, звеня связкой ключей. В это время король и его гости уселись за стол. Но как только из темницы раздались звуки губной гармоники, все вскочили на ноги и заплясали. Танцевали они, как одержимые. Дамы с лакеями, кавалеры с кухарками. Танцевала даже мебель. Рюмки сталкивались с тарелками и со звоном разбивались. А жареные цыплята расправляли крылья и улетали. И уже нельзя было разобрать, кто из танцующих налетал головой на стену, а кто подпрыгивал и стукался головой о потолок. Приплясывая, король кричал, чтобы все немедленно прекратили танцы. Неожиданно юноша перестал играть, и танцоры попадали на пол. У всех кружилась голова и дрожали ноги. Запыхавшийся король спустился в темницу. «Кто этот шутник?» — кричал он гневно. «Это я, ваше величество!» — вышел вперед пастух. «Не хотите ли в этом увериться?» Едва он заиграл, король поднял ногу, чтобы сделать первое па. «Перестань, перестань!» — взмолился король. «Лучше продай мне гармонику». «А почему бы и нет, ваше величество?» «Но на каких условиях?» «На тех же, что и раньше». Ваше величество, здесь нужен новый уговор, или я снова заиграю». «Не надо, не надо, говори, чего хочешь. Разрешите мне ночью разговаривать с принцессой». Король подумал и согласился. «Только я удвою стражу», — сказал он, — «и прикажу зажечь 2 люстры. Как вам будет угодно, ваше величество». Впрочем, король позвал свою дочь и по секрету шепнул: «Запомни хорошенько, на все вопросы этого разбойника ты должна отвечать только «нет». И смотри мне, ничего другого, кроме «нет». Принцесса обещала. Пришло время ложиться спать. Пастух, как и раньше, вошел в освещенную и полную стражи спальню принцессы и растянулся на краю кровати на почтительном расстоянии от своей невесты. «Супруга моя», — сказал он, — «нравится ли вам, что в такую холодную погоду мы должны спать с открытыми окнами?» «Нет», — ответила она. «Стража, слышали?» — крикнул юноша. По желанию принцессы
немедленно закройте окна. И стража закрыла окна. Не прошло и четверти часа, как юноша снова: «Супруга моя, нравится ли вам, что мы лежим в постели, окруженные стражей?» «Нет», — ответила она. «Стража, слышали? По желанию принцессы убирайтесь вон и больше не показывайтесь здесь». Стража, не веря своим ушам, вышла из спальни принцессы и отправилась спать. И еще через четверть часа: «Супруга моя, а нравится ли вам лежать в постели вот так, при обеих люстрах?» «Нет». Тогда он потушил люстры, и стало темно-темно. Он лег, как и прежде, на край постели и сказал: «Дорогая моя, мы законные супруги, а далеки друг от друга, словно нас разделяет изгородь терновника. Нравится тебе это?» «Нет», — ответила принцесса. Тогда он сжал ее в своих объятиях и поцеловал. Когда наступило утро, и король вошел в комнату принцессы, она сказала: «Я сделала все так, как вы приказали мне. Но что случилось, то случилось. Этот юноша все-таки стал моим мужем. Простите нас». Королю ничего не оставалось, как устроить пышную свадьбу с балом и состязаниями на турнире. Так пастуху выпало счастье. Он стал сначала наследником короля, а затем королем.